Всем привет! Сегодня будем менять полукольца коленвала на Приоре, 124 мотор. Почему решил? Потому что уже задолбал стук при отпускании сцепления. Короче, резком отпускании сцепления стучит. Если плавно отпустить, не стучит. Многие говорят, это сцепление. Я тоже как бы верил, что это сцепление. Но уже перебрали коробку. Поменял 2 раза сцепление, новый комплект ставил. Короче, через 2 дня это появляется опять. Короче, посмотрел в интернете, в принципе, не тяжело меняется. Скинуть поддон, открутить там какую-то крышку коленвала. Это несложно, в принципе. И засунуть 2 полукольца. Полукольца, вот они. Еще по месту посмотрю, какой стороной куда. Сам не знаю, сам все первый раз делаю. На ютубе видео об этом вообще как бы нет. Все только уже на снятом моторе. А как это сделать самому на Приоре, такого видео нет. Все делал первый раз, решил попробовать. Сейчас открою горловину, солью масло и буду откручивать поддон. В принципе, это по-любому все знают, как это делать. Насчет полуколец, парни, бывают разные размеры. То есть первый ремонт, второй ремонт. И в одном магазине сказали, что они только одного вида, вот 3-миллиметровые, но это очень толстые. Фокусируйся. Очень толстые. Во втором магазине я нашел 2,6. Там можно как-нибудь скомбинировать старое, новое, наверное. Стоят они по 45 рублей штука. Первым делом на Приоре это снимаем защиту. Откручиваем 2 болта здесь, 2 гайки здесь. И вот здесь уши стоят. 2 гайки. Но они законтрагайны, то есть. Конечно, вдвоем удобнее делать, но придется одному. И с другой стороны также. Снял поддон. Помыл, почистил герметик. Герметик вот. Короче, попытался очистить до конца, но не могу очистить. Вот старая прокладка. Был черный как ночь, черничем ночь. Отмыл. Там пока у меня стекает масло до конца. И масло у нас вот такого цвета. Поддон снялся легко, короче, 16 болтов на 10. Откручивается так, как будто были не закручены. Каждый болтик с шайбочкой, не потеряйте. Все, в принципе, легко. И, короче, полукольца у нас располагается на 3-м подшипнике коренном. То есть, вот. То есть, считаем отсюда, если это 1, 2 и 3. Но он посередине окажется, то есть не перепутаете. И отсюда 3-й, 1, 2, 3. Эту крышку откручиваем. И сейчас новым кольцом, то есть новым кольцом, сейчас буду засовывать, и старое кольцо, то есть этим толкаем, старое будет кольцо вылезать. Короче, ребят, что могу сказать? Вот это вот одно старое полукольцо. Кстати, вот этими прорезями ставим к шейкам коленвала, то бишь вот этим вот штучкам, то есть вот так. И с другой стороны вот так. Но вытащилось у меня только одно. Стал у меня только один размер. Этот размер, вот он. Вот он. 2,6, который 3 вообще не залезать не хотят. Но 3 потому что очень толстые. Стал 2,6. И только с одной стороны. Стало как будто покрепче сидеть. Сейчас я затяну вот это динамометрическим ключом. Бля, буду собирать, смотреть, что делать-то.
Короче говоря, пацаны, все я собрал. Прокладку посадил на герметик. Мазал герметиком именно поддон толстым слоем, но ближе, то есть к наружной части, чтобы выдавливал герметик наружу, не внутрь поддона. Все собрал, подождал минут 20, завел. Нигде потеков, ничего нет. Но, естественно, ничего не изменилось. Все так же и стучит. Короче, наверное, что-то с коробкой. Даже не с коробкой, а со сцеплением. Проходит 2 недели, опять начинает стучать, опять выжимной свистит. Непонятно. Уже просто устал тратить деньги. Не знаю, даже кому-то полезно, что ли, это видео было. Бугель. То есть не бугель, а вот эту крышку коленвала затянул от руки. Позвонил там товарищу. Он сказал, что все от руки затягивают. Затянул сильно. Дальше уже забоялся. Ну, короче, кто боялся это делать, не бойтесь, скрывайте. Все не страшно. Ставьте лайки, подписывайтесь. Чё как? Ждите нового видео. Вот это сразу же завизжал выжимной. Я ногу на сцеплении держу, то есть отпускаю. Пошел свист. Дикий свист. Свистит прямо из коробки. Сейчас самая главная какая проблема у меня была. Это то есть... Сейчас... То есть, выжимая сцепление, все ровно, все четко, тихо. Резко отпускаю сейчас. Там аж заколотило. Прям настолько шелест. Сейчас выжимаю. И еще, может, кто знает, вот заведена машина. Педаль сцепления. Смотрите, магия. Заглушил машину. Лада седан, баклажан. Лада седан, баклажан.